Мулла трижды спрашивает разрешение невесты на сочетание узами брака и зачитывает священные суры из Корана. Свадьба русского парня и таджикской девушки проходит по всем канонам ислама. Правда, теперь Никиту зовут Абдул-Рахим. Я это со школы изучал, поэтому для меня особо кардинальных перемен не получилось. И жена мусульманка тоже не стала для меня каким-то открытием. Живем мы нормально, разговариваем на русском языке, потому что таджикский я пока еще плохо знаю. Надеюсь, иншаллах, я выучу его. Сегодня выходной. Молодожены идут в гости к родственникам, тоже мусульманам, брату жениха Егору. Он тоже изменил имя и стал Абдулмаджидом. Русские парни из Сибири взяли в жены таджичек после принятия ислама. Там, в России, будучи крещенными с младенчества, они вдруг решили, вера мусульманская им ближе, чем христианская. Атмосфера совершенно другая, что меня и заинтриговало. Старший брат Егор приехал в Таджикистан за своим наставником, который проповедовал ислам в России. Благодаря ему он сам стал мусульманином. Младший брат последовал его примеру. Теперь в их доме ничего не напоминает о прежней жизни. Даже фотографий нет. За столом мужчины и женщины в этой семье сидят отдельно. Причем жены лиц своих не открывают. Не положено. История их знакомства такая же загадочная, как и вся их жизнь. Я ехал в автобусе в городском транспорте и познакомился со своей будущей тещей. Это был тоже такой случай. Но все у нас по воле Всевышнего происходит. Значит, уступил ей место в автобусе, она села рядом. И со мной рядом был попутчик. Он разговаривал со мной на русском языке, я ему отвечал на русском языке. И вот эта женщина заинтересовалась тогда, то есть почему этот человек одет по-мусульмански, как сейчас я одет, я и тогда был одет так. Вот, ее это заинтересовало, что это за человек. Эта встреча перевернула его судьбу. Та самая попутчица дала номер телефона старшей дочери. Общение через электронную почту как раз не противоречит закону шариата. То есть мы не слышали голос друг друга, не видели. Вот, и до свадьбы мы не видели друг друга. Вот, мы только обсуждали наши взгляды на жизнь, на религию, на семью, на детей, на родителей, на общество, на соседей. Все эти вопросы нами обсуждались в течение 2-3 месяцев. Его младший брат потом женился на сестре невесты. Сейчас русские мусульмане изучают таджикский язык и арабскую письменность. Алиф, Б, Т. Всех, кто хочет учиться и познавать мусульманскую религию и даже принимать ислам, в таджикских мечетях только приветствуют. Вера, говорят мусульмане, на всех одна. Правда, оставаться в Таджикистане братья не хотят. Собираются в Россию. Там построят дом и будут жить вместе, одной дружной семьей. А жены готовы ехать за ними из солнечного Таджикистана в холодную Сибирь. Даже если мы уедем в Россию, независимо от того, что где мы будем жить, мы все равно будем соблюдать мусульманскую религию и жить в духе ислама. Счастливы в своем? Да, конечно. А много детей планируете? Много. Сколько? Я бы 10 хотела. На все воля Всевышнего.